Потверждення моєї мислі, моєго тезиса, Верховна Рада України прийняла в цілому закон про запровадження в Україні Інституту множинного громадянства. Як ви думаєте, Верховная Рада Украины, которая является полностью ручной, бешеной собакой. Прошу не говорить мне, что собаки прекрасные животные. Прекрасные, да, я сейчас говорю бешеной собакой. Ручной, бешеной собакой наркопедералисимуса Зеленского. Для кого они принимают закон о множественном гражданстве? Кто будет рваться и мчаться в воюющую страну? Просто вот вопрос, на который, дорогие друзья, вы будете отвечать уже в мое отсутствие. Напишите комментарий.